В прямом эфире вечерний выпуск новостей, в студии Сайхан Сенсаев. Здравствуйте. Круглая дата важного подразделения. Если объективно посмотреть и общую ситуацию, обеспечения безопасности, самый лучший результат. Рамзан Кадыров поздравил сотрудников транспортной полиции с 96-й годовщиной. Большой шаг в развитии промышленности. Этот объект будет выдавать порядка 460 мегаватт мощности. Мы сегодня потребляем в среднем где-то 315. С 2018 года республике не придется закупать электроэнергию из соседних регионов. Задача не только выстоять, но и достичь новых высот. Первая начальная задача – чисто экологически чистый продукт. Планами и перспективами Министерства сельского хозяйства в условиях кризиса интересовался глава региона. Бойцовский вечер, которого ждет вся республика. Турнир у нас намечается в марте грандиозный, я не побоюсь этого слова. Какие спортсмены будут выступать на чемпионате по смешанным единоборствам? Накануне вечером в Грозный с рабочим визитом прибыл полномочный представитель президента ВСКФО Сергей Меликов. В гости встретил глава Чечни Рамзан Кадыров. График у полпреда плотный, планируется посещение ряда объектов, возложение цветов в братской могиле советских воинов. Планируется, что Меликов проведет заседание Совета по молодежной политике, а также встречу с Рамзаном Кадыровым. Транспортной полиции 96 лет. С важной даты начальника Грозненского линейного управления МВД на транспорте ПСКФО поздравил глава Чечни. Он поблагодарил руководителя ведомства за налаженную качественную работу. Ломали Ильсаев работает в сфере МВД уже 32 года. Как отметил Кадыров, на его плечах лежит большая ответственность. Подразделение отвечает за безопасность аэропорта и железных дорог. Грозненское управление среди 14 головных подразделений занимает первое место по результатам оперативно-розыскной деятельности. طبعا صون وجحال لا استقدامه وجحال حقوق شو دونه ديونست الشيش شو قاعد في جيم ده شو بدي طبعا ده وجحال حقوق إيش ليش نستوعب دونه ده أربعة اسمون ده شو دونه بركة ديرس لا مسؤول دونه سترودي كنا دونه قاستن دونه ومخاطر دونه ترستيس направленность наркотический может быть что это милхо он что очень на самой сложной ситуации республика очень на хеч регион что не худохи адат дونه ده كذا زملاء دونه وقت مبيجين دونش مو بيستدينها وين داستون وجليز دروك خليل وغزال خليل مصود شين بدوين سيو شو دون شو أبيك شلرينا دا أستاك ميلدوخ دون باي أيربورت كريز أيربورت دون ميلدوخ دون كريز باي وغزال دون دات بيش من آخر شيء ثاني شو دون خلاص خلهم يز بريادة لاتو شو دولة دي شو دون безопасность لاتينا داك دون شو результат показатель что он если дон объективно посмотреть и общую ситуацию обеспечения безопасности самый лучший результат что ساعد республика تعنا يغير что ساعد но он что حدو что из первого очередь حاسس لقايو так новый тагват عمال 30 за 30 лет سكتور عباب شرف عدل أكاد وديشتك وأسرشين что выросла для сейчас в республике он развивается что такой дополнительно железный вокзал аэропорт дополнительно كيما خلي دونا وكوشر دونا دقو دونا استعدام يعني معني ين دونا واحد الشلاس بيبودا دونا إذا وصل ميل بولو شو نبض أكيد البودا تندر دونا أش دقو كحيك ديز دونا دارت تبوا دامو سووش مغلر دوش بس. ديريز ولا والله أحبوتر تقولوا دلياتيش بنيماني يتقيق أبرودات سيلر نقيرش تخيم خل يأبرودات يغيرش تقعدوا он وسط دوات ديش كنا احنا قول ميسي لينين وبروين ده الجيش دول أعمل حاج دكتور практически شادك سودين سزداتين وبرولين يو السؤال سه كولكتيف عائلة سو دعواتو شيء ربار بوتة دعسقواتو لاتي سو يو قدام مثلا مسكوا تليفون تو حوت سقواتو حامد قشي كانديداتور حلوة تي نبرهودش
أعمل حاجة ده الجيش دولتنا نيس أحسن دالي يوم موسكو سروچنا بوس أبيد موسكو أخي بيز هو علاقة قرسي в моей жизни духтю роль ير أعمل حاجة طبعا и продолжать я что он реализует от своего коллектива, от личного состава, цель семьи, от всех их сторон он بركل لأسهم يعارض سقوطه أرقام يعارض سقوطه تخش يعارض سقوطه بيرن ليون تخما دايت عم دايش قوته تخيل ما هو ضاقش دون تخو только дон самый важный объект что ли еще дон самый важный дон с первых дней амда что на вот ты Google а потом дон что внимание не что Глава республики также отметил, что Лом-Али Ельсаев в самое трудное время был рядом с героем России Ахматом Хаджи Кадыровым. Даже церемония инаугурации первого президента была доверена его подразделению. Лом-Али Ельсаев зарекомендовал себя как надежный исполнительный руководитель. Рамзан Кадыров пожелал ему крепкого здоровья и удачи в работе. Вопросы развития сельского хозяйства в условиях кризиса поднял Рамзан Кадыров на встрече с Мусой Дадаевым. В непростой финансовой обстановке локомотивом экономики является именно сельхозсфера, считает глава региона. Он также подчеркнул, что необходимо не только насыщать рынок Чечни, но и ориентироваться на спрос других регионов России. Обо всем по порядку. Дагмара Касаева. Как обстоят дела с сельским хозяйством и что предпринимается министерством для того, чтобы вывести его на новый уровень? Этими вопросами интересовался глава республики на встрече с министром сельского хозяйства. По словам Мусы Дадаева, в этом году озимыми культурами было засеяно 93 тысячи гектаров земель. Это гораздо больше, чем в прошлом году. Сегодня на полях ведутся пахотные работы. Под посев яровых культур министерством выделено 101 тысяча гектаров. Четверть работ уже завершена. Культур 93 тысячи гектаров доведено планер министерства и шада пахатая и на полностью озимый культур да индо на сегодняшний день проверки уж декаду алхамдулилlah шейхен халдуилла до сажим yok летендер азан такатан уже всход шу шадик до юрина дать ю а шила дош до ходин ба дольше жо кушение хла шейх мадезер хадох что озимый даже сара дек 18 тысяч гектаров царевая элитный семена штадина семеноводческую Сухопати дошерна, и это цедиш кучайол, хайол семена фон юха 100% перекрытие ловит. Кушервай есть цединика. Кушервай и это цедиш внутренний резерв. Семена вот твой хилла полностью озимый ячмень, овес, пшеница полностью. Из того, что там хинзовая складчика должен быть хинзел цахла, даже товарное зерно оловец, ну, короче, продовольственное зерно оловец, тагана, ой, Аргунский поручение закупить те ЛХС, Сучемет ХС, 22 тысячи тонн тагана уже продовольственного зерна на сегодняшний день. Дамдаха еще, штадорка еще, реализация еще. Муса Дадаев также отметил, что вопрос с семенами овощных культур уже закрыт. Министерство сельского хозяйства выделило средства на их закупку. Огромная поддержка оказывается и фермерским хозяйствам. Для этого в республике действует несколько программ. Масанова семена шталурду, но и дагвечил хозяйство царга, шей хилма езер, сеял, колес, трактор, колес. Масутан, если же дюстач халли шарга дюшвей, шара 100 гектаров поливного участка шешхля, инстагана уже почти что 1000 гектаров хрёш, мелиорация яша, капельное орошение яша, шайл, хозяйство, тугайла, картола, кошара, семена на 250 гектаров, семена фонд закупать яшу, криву ходящую, 300 гектаров, помидоры, 50 гектаров, нерсию, 200 гектаров, жанок, то из-за вода, сезон, хадя, кач, саншаря, долго продовольствие, безопасность, и на большой набор олог, черпание, что качем, шада качем больше издержку. Так, с бюджета республики, халсток, ахоршара, на закупку удобрений. Ах, выделите, но средства защиты выделите, на семена выделите, так она субсидирована для республики Танхайш уже 200 миллионов, помимо того, что бюджет даже сверху аж уже на 200 миллионов субсидируют. На истинном регионе таган хапал даже министр сарца телефон то аж сами датас. Если сагу тон удобрения уйти, вот на тон удобрения бесплатно уже. Если средства защиты уйти литр вот он дохал лошу. Если семена что уйти, кил семена вот он дохал лошу.
И программ цанамета я стан хочатер вай отсон из-за губки алца аше арендаторца аше фермерши массана цабясоды на ослдешло. В республике созданы идеальные условия для фермеров. Хозяйства получают гранты для развития своей деятельности, расходы на агротехнические мероприятия, помощь в приобретении современной землеобрабатывающей техники. Все это берет на себя Минсельхоз. Региональные коллеги даже ставят Чеченскую республику в пример. Сельское хозяйство из ночи чаю сунбал ваш халфа Рамзан Ахматович валахи шигер саламашал дуацович хадайтан и хабардар сега. Правительственная комиссия Койлан Даудов Кертов вот она комиссия полностью оптимизация долгов, мелдолги, что списать мелдолов до хажар, осота налоговую службу, пенсионную службу, правительство, вуночо инзер дух бога бина дух до что долги штир списать на Хинцен окончательно сердиш, что отсюда дисан хардисон ахсани как имущественный комплекс госхозпега, как имущественный фирм в арендах видите, а это аж возвратируется долгиш. Хинцуда шаша шарметик хавьюзру лилуриалиш инвестор шпуиш, как имущественный комплекс полностью царка шара тир долгиш. Царь тир дамаях так уже на 49 лет царга диш ишт и болха там сюда был бьючбу. Глава республики также интересуется ситуацией с крупнорогатым скотом. Муса Дадаев рассказал, что в республике функционирует 6 ферм крупнорогатого скота в селах Цинтароя, Автуры, Закан-Юрт, Орджоникидзе, Герменчук и Илсхан-Юрт. Если в первых 5 работа давно была поставлена на высокий уровень, то в Илсхан-Юрте только начала налаживаться. Так она птицфабрик Шайгр полностью заполнена. Болбешу авторинские на теречные гуляла сперва пустовать ящер из-за летом хинц уже кризис юляла из-за заполнено вахинц есть саптиц фабрика шарик болбешу коча дола хадо коча да уешал уже сразу товар на вывоз уешал кочур продукцию за территорию аэрошел так в принципе аргонский мясокомбинат гутермесский мясокомбинат продукцию коча уещать есть коча есть но уже реализация уже за территорию. Внутренний рынок там заполняет муя, что он чинится искусственный мед, он та 50 копеек дали, свам дорог дороли, на и уйдет, и то же самое жижк, вот а мне говорят, ты бенч, если вес скали, что вес, бежный, стимулятор роста, да, 100% больше, а вы махкавы ящик, лекотом для бежан любой мой та стимулирует еще до того, что есть моя сила, это он даже из здорового пищи литрам. А вы знаете, он имел сельское хозяйство, он министерство здравоохранения резиденции был без моз хунду что. Цена поэтому да, за то, что мерзли до да, это стало. И цундер да, so swam del да, шибанк вижу да, so ахсун del табанки, он примерно был это стало. Цундер wurde dig да, полезно, да, вот да, искусственно да, из химии да стало. Цундер хотим мы не хотим искусственно не модель да стало. Цундер социал даган организм вобах, бахсу, а хоть разные болезни кучу point да. И да, фрукт элементарно, хая фрукт что она ну, أنا نوتش أنا بعد يقبل جنان لك شو هذا استان شو كيدا دون شو كيدا ميل يوغش ما هذا استان تندل دون ويسن دون ديك توامبوش ويسن ديك موزدوش هذا وين دون نقر في اليوم نعم وين دون تسين موزدوش دون ويسن دون تان بجن جيج أستا جيج دون قوتم دون وي دع أله نسن سون خاص دون وي ويجات سخوات شاد ديش طلع دون حاجة يسكت دستون وين دون تير أحكي صوت أحسن صوت يات دون وي بيرو وش ربوش ميستا دستون إز نحن دون ضروري دون خديش وفيش دون يخلي وين لبوي ويشل دون نتورن يلا ويشت يلا دون شايك سوق شلا دون газирован минеральный мелла максимально админ дон вред сахар что мы используем могли бы заработать большие деньги ну потом докрут он завод авол что но долго авол что на чем сам говорю да вы на вы халк беш беш но тут максимально вы шур дон вы сендон цени ёж дикиёж ар хашаве гесон очень дикот нашу и еш вы чардон искусственный что шур беш на явош das Ik ben dan mocht mogelijk te wachten tot in Duitsland. Ik ben dan zo daar moet daar bot. Ik ben dan meer dan is we daar je niet je jos naar weet je stoïmos dan laat toch jos naar weet je us je beurs dan для завода dan laat toch jos naar er is het. Maar rozen we mag kan je in shuriti dan dat die mos maar je
Эрха искусственный шируется, мусор умшт препарат, ешел мороженое, искать монахра. А вы, кэч хабеш, Москва хабеш, хериш дон, Казахстан хабеш, хериш дон, Нальчик хабеш, хериш, Дагестан, выигр, хабеш, очень трудно. Москва, Ленинград, Рязань, заявка шайтна, хинсуя кучу даяна картол, хала, под Москвой. Картол даяна я хочу, Иванове, ранок даяна я хочу, идёга копоство, да, цигар хус хаберкан, да я фур шайда, загрузить, на хочу даяна ёхсар. Богдан, вот сюда, нахен дон, объяснить, Глава республики остался доволен работой министерства. По сравнению с прошлым годом наша республика добилась больших результатов. Отдельное внимание необходимо уделять производству экологически чистой продукции, меньше химии и больше витаминов, говорит Кадыров. Большинство дон, молодых хаях дон, язвёж, юдон, грижёж, юдон, унядин ча, унядин воспаление, унядин хлебош. Кан держать бехвос нахен, цэ ижо гутол, бехвой дай. Цэ жут кацелош, дон, цэ дон, язв гутолош. А хинт, а любой молодый халять хунду, шайвги химию ушел здесь, дон. А сюда вы мела из нахен, дон, здоровую пищу, и увы лактошек, и увы дон, первая, дон, начальная задача, так сказать, дон, чисто экологически чистый продукт, дон. Истяхам, мела бог без, а министерство хайдон, на любой частный вождь, дон, сайт, и я чел добавишь, еще там жует ущец, думаю, это не шесть, дон, а вы кого-то речь, дон, вы домашний кого-то мерзи волк, дон, хунду домашний кого-то мерзи, что химик я бар, дон, вы, дон, мела телевизор, что радио, я хайше сельское хозяйство, газет, дала, журнал, дала, истях нахен, вы лилошь худу хайт, травуханый, все хаджа, нахен, дон, истях ше мокшел лари, дон, он адам, дон, 130 лет, 150 лет, да даже еще адам дон. Правильно питаться леча дон. Адам духуда первую очередь, да, адаму не питаться леча, адам духуда что. Адми организм расчет мотори за 100 лет, а вы средний дон. 60 так, так вот, и мог швать, 120 дон, правильно питаться леча хватит. Тунде дон, нормальные люди дон во всем мире да дон стараются правильно питаться да. Диалог главы республики и министра сельского хозяйства внушает оптимизм. Региональные власти делают все, чтобы 2015 год не оказался столь сложным, как прогнозируют некоторые российские аналитики. Дагмара Касаева, Динара Мурадова, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. И в продолжении темы Центуроевская птицефабрика готовится вытеснить привозные куры с прилавков магазинов. В скором времени здесь появится 3 новых цеха, что поможет увеличить производительность. Ну а в этом году сотрудники фермы планируют выпустить более 700 тонн птичьего мяса. О преимуществах местной продукции расскажет Динара Мурадова. 1 килограмм 700 грамм. Столько в среднем должна весить тушка курицы, которую выпускают на Центуроевской птицеферме. Для того, чтобы набрать нужную массу, бройлеры содержатся здесь чуть больше месяца. Производственный цикл птицефермы 34 дня. В целом за 2 месяца на реализацию отсюда отправляют до 110 тонн мяса. В ближайшее время здесь появится 3 дополнительных цеха. А это значит, что к концу 2015 года на прилавках натуральная курица полностью вытеснит привозную химию. Кстати, о привозной птице. Специалисты говорят, что при употреблении в пищу мяса неместной птицы велик риск различных заболеваний. Чтобы привлечь клиента, зарубежные производители прибегают даже к гормональной терапии. Только после этого курица приобретает пышные формы и желтый цвет. Мы выращиваем ее так, чтобы она была без всяких антибиотиков, без коксидиостатиков, что тоже вредно считается для питания птицы. Мы научились так их выращивать, что у нас птица чисто только витаминами. Это не единственный плюс местной продукции. Наша птица теперь питается собственными кормами. А это не только хорошая экономия для производителя, но и польза для ее здоровья. Затратная часть кормов в структуре себестоимости лежит где-то 70% у бройлеров. Значит, мы их завозили с Кабарды, нам уходило 1,5 рубля уходило на доставку корма. 1,5 рубля на килограмме корма. На этой площадке нужно 300 тонн корма. Это 450 тысяч рублей каждые 2 месяца у нас уходило только на доставку корма.
Сегодня вырабатываем уже 20 тонн в день. В ближайшее время планируем выйти на 30 тонн и обеспечим все фабрики нашей республики, обеспечим качественным водяным кормом. В этом году птицефабрика планирует выпустить более 700 тонн птичьего мяса. Сегодня уже смело можно сказать, заниматься птицеводством – дело перспективное. А это значит, что развитие этой сферы уже не за горами, а сейчас главное – держать заданную планку. Динара Мурадова, Адам Чекуев, Дауд Куруев. Новости. Королева Иордании ранее посетила в Омане фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Об этом в Инстаграм сообщил глава региона Рамзан Кадыров. Сирийский народ страдает от борьбы террористических организаций друг с другом. Помочь людям, попавшим в трудную ситуацию, оказывает региональный общественный фонд имени первого президента Чечни. Партнером в Иордании является благотворительный фонд чеченских женщин. Он не занимается распределением поставляемой из Чечни помощи. Отмечу, что фонд чеченских женщин в Иордании является одним из крупнейших в мире. На протяжении 2 лет совместно работа 2 организаций помогла тысячам семей. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова снимает дома, квартиры и оплачивает им аренду. И в то же время на каждого человека выделяется материальная помощь. В то же время 2 года подряд наш фонд помогает детям из Сирии и из Иордании пойти в 1 класс. То есть мы обеспечиваем все школьные принадлежности. Тарифы на электроэнергию в 2018 году снизятся в несколько раз. В Грозном строится теплоэлектростанция на 400 мегаватт. Благодаря новому проекту больше не придется закупать электроэнергию за пределами, а также удастся снизить тарифы на некоторые виды услуг. На месте строительства побывала Алевтина Банадыкова. Буровые установки сегодня работают на полную мощность. Специалисты исследуют качество грунта, чтобы определить его несущую способность. Это необходимо, чтобы рассчитать, например, глубину будущего фундамента и количество устанавливаемых свай. Параметры новой Грозненской ТЭС – это 400 мегаватт электрической и 300 гигакалорий тепловой мощностей. Любая местность имеет свои особенности, характеристики. То есть это зависит от того, что нормально, ненормально. Это просто зависит от тех решений, которые будут в дальнейшем приняты. То есть в любом случае проект будет предусматривать эту несущую способность, эти характеристики. Если тут до этого стояла ТЭЦ-3, почему мы сейчас на этой же местности построим Грозненскую ТЭЦ? Здесь проблем мы никаких не видим. Сегодня электроэнергию региональные власти закупают за пределами Чечни. Своих генерирующих мощностей у нас просто нет. Строительство новой ТЭС на месте старой Грозненской ТЭЦ-3 позволит решить актуальную в первую очередь для жителей проблему. А именно снизить в 2, а то и в 3 раза тарифы на электроэнергию, в том числе и на горячую воду. Это дает полную нашу независимость, энергетическую независимость от, скажем, смежных энергосистем и других условий. Первое. То есть этот объект будет выдавать порядка 460 мегаватт мощности. Мы сегодня потребляем в среднем где-то 315. Второе, значит, мы в летнее время можем продавать в сети объединенной энергосистемы Юга до 1 миллиарда киловатт-час электрической энергии. Подготовительные работы в заводском районе столицы начались еще в апреле прошлого года. Тогда же высокие гости во главе с Рамзаном Кадыровым заложили капсулу по строительству новой электростанции. Весной расчистили площадку от старых конструкций и установили временные сооружения. В первую очередь президент страны нас поддержал. Когда мы встречались с Алексеем Миллером, он очень поддержал нас. И вы сами убедились в том, что и поддержали самый промышленно развитый регион был у нас. Да. И это все закрытие моей истории, начинаем новую страницу истории, поэтому вы одни из тех, кто устроит такой важный объект для республики, необходимый объект. Объект стоимостью 560 миллионов рублей возводится на 20 гектарах. На нем на данный момент задействовано 15 единиц техники и 50 человек. До конца этого года здесь должны возвести 2 парогазовых блока. Строительство же самого объекта планируют завершить к 2018 году. Алевтина Банадыкова, Мурат Альбукаев и Дауд Куруев. Новости. Почетную медаль за отличие в службе из рук Руслана Алханова получил уполномоченный полиции Арбик Хусейнов. Это не первая награда правоохранителя. Коллеги отмечают, что за годы работы он успел завоевать уважение. В свою очередь Арбик Хусейнов поблагодарил министра за оказанную честь и пообещал трудиться во благо чеченского народа. Работа участковых уполномоченных полиции находится на контроле у главы республики и у меня на контроле. Я уверен, что своими действиями, то, что вы работаете на участке и проводите профилактические беседы, также то, что вам нравится своя работа и то, что вы на должном уровне занимаетесь своей профессиональной деятельностью, это тоже отрадно.
От кавказских гор до немецкого Берлина ветеран Великой Отечественной войны Владимир Атарщиков был много раз награжден за героизм и добросовестную службу в рядах Красной Армии. В рамках нашей рубрики о защитниках Отечества и ветеранах войны в гостях у него побывал Алхазур Керимов. В Наурской Владимира Атарщикова знают все. Здесь даже улица названа в его честь. Ветеран часто приходит к памятнику павшим в Великой Отечественной войне, чтобы почтить память своих товарищей. Здесь все товарищи захоронены, которые в боях были за Наурский район, станица Наурская, убиты были здесь. Прихожу, так пособолезную, душой поболею и иду домой. Я часто прихожу. В ряды советской армии Владимир Атарщиков отправился добровольцем в 17 лет. Участвовал во многих сражениях, начиная битвой за Кавказ и заканчивая Берлинской операцией. Как рассказывает ветеран, одним из первых заданий было заманить врага в ловушку, переставив указательные знаки. Выполнив его успешно, он и его товарищи получили медали за отвагу. Пехоте мы предупредили, вот по этой дороге, если будут немцы ехать, не стрелять, не трогать. Тишину создайте, пропустите их. И тут мы выходим. Приехало на этом Виллисе 3 генерала, это большое дело, 3 генерала, и вся ихняя охрана, всех мы их захватили, сообщили сразу в штаб. Старший сержант Владимир Атарщиков всю войну был разведчиком. Орден Славы, медаль Отечественной войны, медаль за оборону Кавказа. Все его награды и не перечислишь. Было тяжело, рассказывает Владимир. Попадали в окружение, теряли друзей. Один танк едет на меня. Рядом убитый самый товарищ был. Я у него руку намазал, кровь себе вымазал, все в крови. И вот они, значит, заводят танк, только уезжать. А у меня были противотанковые гранаты, противотанковые. Я гранату бросаю, танк загорается, они выскакивают. Я с автомата весь расчет уничтожаю. Следующий едет танк сюда. Точно так я же делаю. Таким образом, я 3 танка поджег. Тогда ему и вручили Орден Славы. Более значимой наградой для ветерана стало участие в Параде Победы на Красной площади в мае 45-го. После войны 28 лет проработал в районном отделе милиции и даже будучи пенсионером был награжден Орденом Серебряная звезда и медалью Ермолова за заслуги перед Отечеством. К сожалению, таких героев с каждым годом становится все меньше. Накануне ушла из жизни Надежда Бегишева. На ее поминке собрались родственники, друзья, бывшие ученики. В местной школе она работала с 56-го года до самого выхода на заслуженный отдых. Мы даже гордились, и сейчас гордимся, что такой достойный человек жил в нашей станице. Жил в станице, нас учил еще. Да. Она учителем литературы была. Очень грамотная женщина. Очень скромная. Царство ей небесное. В Великой Отечественную войну она следила за немецкими воздушными силами и сообщала в командный пункт. По ее наводке уничтожено множество вражеских самолетов. Надежда Бегишева не стала в возрасте 92 лет. Теперь в Наурском районе осталось всего 5 ветеранов Великой Отечественной войны. Алхазур Керимов, Адам Чекуев, Луиза Юнусова. Новости. В Шатое прошла встреча руководителя штаба 2-го сектора полковника полиции Шерипа Делимханова с молодежью. Здесь также присутствовали представители власти, богословы, а также активисты общественных организаций. Собравшиеся обсудили методы противодействия экстремистской идеологии. Было отмечено, что подрастающее поколение не должно поддаваться влиянию людей, проливающих кровь мусульман в Сирии. قويت إلى أيام الديدوي بوشة هو ما كان دعوة قيش العشاء حور بوشة تقواس تمشيك بيك ما خبرتش وين باتشو ناجي إيشا ونا خلاع إيشا تخلاع إيشا قاعدين خلاع هو شو دعوة قيش شيء داش قام يوقع شيء قام اللور وازنك. Муфтий республики Салах Межиев встретился с молодыми людьми, которые были увлечены в приобретении и употреблении психотропных веществ в аптеках Пятигорска. В беседе приняли участие заместитель министра внутренних дел Апча Алудинов, представители власти и кадии районов. Муфтий рассказал о строгом запрете в исламе употребления и распространения наркотических, алкогольных и психотропных веществ. Здесь отметили, что за противоправные действия, совершаемые молодыми людьми в неадекватном состоянии, ответственность должны нести и родители. طبعا
ومتي وشافقة شو تعمتيرة شو سي بصودنيها نقش سي دوتش متير شو حق بارقين قيتا بين نسبين أقا شو قيتا بين شو أقبتشاهو لعبا خيتر دير وزور شو ناشو قويلي شو خاعة شو سبينا الوان قيتا وشو هناخدوش تعبوا غيتر بعض هنديش تعبوا غيتر دون شغل نقاسم خان إعبا يحكموش خيلت إير نقاسم أستغل شيء الوقت ودر تكهين زش حوائج دون شيء عين شو ده هللو يقول الخيط شو ده قوات أصير نش على البوية ما تكشف سلسلة الوقت سوبهم دولة دلودات على شو خيط شو ده إيش حائج يعني يو سلسلة يروشونا تويل شون دولة دلودوشونا هم ده إيش دون الشيء بيش دول سدول على نقطة قوم تيه ويحكيشات. Вопросы экстремизма обсуждали в Гудермесе. Здесь прошла встреча заместителя муфтия с работниками депо и ЖД вокзала. Речь шла о событиях в Сирии. Ансар Хатиев рассказал собравшимся об информационной войне, которая ведется террористами на просторах интернета. Нельзя называть братоубийственную войну священной, отметил он. В ходе встречи речь шла о воспитании детей, важности совершения утреннего и ночного намаза в мечетях. Султан Тумхаджиев, начальник ЖД вокзала, призвал своих коллег быть бдительными и не поддаваться на уловки лжеидеологов. Способ самовыражения, который никогда не теряет своего мистического очарования. Али Сапаров – художник, рисующий на воде. Уникальный вид искусства, которым овладел житель Грозного, называется эбру. Он позволяет выводить на водной глади живописные рисунки, которые в дальнейшем можно переводить на бумагу, ткань и другие поверхности. На поверхность вот этого раствора ложим цвет. Танцующие краски, облака и ветер, волнообразная бумага. Так по-разному называют искусство эбру в странах Востока. Али Сапаров – первый художник в России, создающий необычайные узоры на воде. Этот стиль интересен тем, что ни одна работа не повторяется. То есть каждая работа, она в своем роде уникальна. Потому что ты не знаешь каждый раз, вот как себя поведет краска на поверхности. Стиль эбру появился в XI веке в Китае. Символом техники считается цветок мак. В создании водных рисунков используются природные краски на основе оксида железа, которые с помощью пипетки опускаются в воду с загустителем. Затем художник специальным инструментом искусно выводит изображение. Благодаря свойствам базовой жидкости краски не смешиваются. Это на первый взгляд кажется, что все очень легко. На самом деле одно неправильное движение может поменять весь рисунок. Мастер пишет в различных стилях. Среди них карикатура, живопись, графика, пейзажи, портрет. В стиле эбру Сапаров начал писать 15 лет назад. Этому искусству его обучили в Стамбуле, где он особенно популярен. Готовые изображения Али обычно дополняет каллиграфией. Аяты из Корана, хадисы. Сама техника была придумана для того, чтобы писать на нем каллиграфию. Трудно представить, что на создание таких причудливых узоров ушло около 40 секунд. Если бы пришлось работать с кисточкой, потребовалось бы значительно больше времени. В свободное время Али успевает давать уроки рисования в школе. Несколько раз в неделю мастер работает с маленькими детишками. Юные художники уже успешно выполняют работы в стиле эбру. Розана Цамаева, Мурад Эльбукаев и Абубакар Абазов. Новости. Республика готовится к международному турниру по смешанным единоборствам «Грозная битва». Он состоится 14 марта в Колизее Грозного. По составу участников турнир станет одним из самых престижных. Он проводится республиканским спортклубом «Ахмат», который пополнился новыми спортсменами. С подробностями Ахмед Джабраилов. Отныне такие именитые спортсмены, как Абдулкерим Эдилов, Шамиль Зауров, Руслан Магомедов будут выступать за республиканский спортивный клуб «Ахмат». Эти бойцы некогда бились в UFC. На церемонии подписания контрактов присутствует министр спорта Хасмагомед Хизриев, куратор ММА в республике Абузият Бисмурадов. حظة زاداتشايو أخ ديكتوال سبورتسمنش مو عباكنش أخ ويباتشوا يشتر بويوج أو يعالشوا
وكان يشلوش هذاك عقدان ولا طبعا خيل بالبلدات يعني بيرت كيوين كده ويعتصروا عقدان ولا ويكيتشن بيشوله 28 числа шула байше ёкснаач мои мероприятия он дальше еще международный уровня всероссийского уровня ёлч як мероприятия один из значимых мероприятий подготовка военмага под личным под пристальным контролем главы республики так все внимание халясталом халава лидер реализации дал молодых результатов швидко зрелищные мероприятия. Контракт рассчитан на 2 года. После подписания соглашения каждый спортсмен получил фирменные футболки от чеченского клуба. Впрочем, как признается генеральный директор республиканского спортивного клуба «Ахмат», желающих пополнить ряды бойцов гораздо больше. Прежде всего, это говорит о том, что у нас хорошие условия и промоушен. Самое главное, у нас поддержка главы Суки, Георгия Рамзана Ахматовича Кадырова, благодаря которому у нас очень хорошие залы. Мы проводим хорошие, значит, сборы с топовыми бойцами, ведущими бойцами МА. И турнир у нас намечается в марте грандиозный, я не побоюсь этого слова. Видимо, из этих соображений все больше и больше бойцов хотят именно представлять клуб «Ахмат». Клуб «Ахмат» набирает обороты. У нас очень далеко идущие, очень амбициозные планы. Мы хотим, чтобы наши бойцы были представлены в UFC и в Беллаторе, как мы уже ранее говорили. Все к этому идет, благодаря Рамзану Ахматовичу, конечно. До главного спортивного события этого сезона остаются считанные недели. Уже 14 марта арена Колизея примет участников международного турнира ММА. Организатором соревнований выступил региональный спортивный клуб «Ахмат». Главным боем вечера станет поединок между Абдулкеримом Эдиловым и бразильским бойцом Тиагом Тассатом Монаком. Всего планируется провести 18 боев, 4 предварительных и 14 основных. В октагон выйдут бойцы из 12 латиноамериканских и европейских стран. В этот день любители смешанных единоборств смогут, что называется, увидеть в деле представителей именитых лиг. Я думаю, будут довольно-таки интересные бои, ребята будут готовы к турниру. Соперники представлены разными странами. Это Испания, Португалия, Бразилия, Литва и Хорватия. Поэтому чеченским спортсменам нужно готовиться вдвойне, чтобы не ударить лицом в грязь. За ходом тренировок пристально следит и глава республики. Он лично контролирует подготовку каждого спортсмена. Он связывает большие надежды с Владимиром Минеевым. Боец смешанного стиля представляет клуб «Ахмат». По словам Рамзана Кадырова, он находится в отличной физической форме и готов дать бой своему сопернику. Тренировки молодой человек не пропускает даже в день своего рождения. Поэтому поздравления в адрес Минеева. Глава Чечни сначала оставил на своей странице в интернет-приложении Instagram. Ахмед Джабраилов, Хаважи Мунаев и Денис Хаухаров. Новости. На этом у меня все. Мы будем держать вас в курсе событий. Оставайтесь в Грозном.